Америку покупают те, кто не может себе позволить Европу нормальную. Что скажешь? Я считаю, что мы нюхали бебру. Вот так вот. Вот Ты так. знала, что Америка ничем не отличается почти от Европы? Я знаю, что Америка отличается от Европы тем, что это лучшая комплектация. Это как минимум. Вот так вот. Вот так. Крученные пробеги, Как минимум. миллионные. Ну просто у меня есть знакомый, почему он берет Европу, он говорит, что они по качеству лучше, чем Америка. Нет, это, ну, так кстати- я сказал. Нет, ну смотри, есть определенные машины, типа, действительно, которые лучше, чем Европа. Но Типа якщо ми Бентли, беремо, да, или что? ну, що тут Бентлі? Якщо ми беремо конкретно от, машину німецького сегмента, тобто Ну, Audi, ну. BMW, Porsche, Разницы не будет. не буде разницы вообще никакой.